Украинские пенсионеры скоро умрут. Не, не, ну это не я сказал, это наш президент сказал. Без западной помощи, да, 11 миллионов пенсионеров, как он говорит, без западной помощи скоро умрут, прекратят свое существование. И когда нет финансирования, мы должны понять, а мы не можем не дать пенсионерам пенсию, что помрут люди, так оно и будет. Вот так вот докатились, дожились, да, во время войны, но все равно, блядь, что это за пиздец, что это за полный пиздец, как вообще такое можно говорить? У нас и так пенсионеры до войны жили, как какие-то бомжи, получали по 3-4 тысячи гривен пенсии, не могли себе позволить не то, что за границу поехать, не то, что машину купить, а лекарства какие-то самые там необходимые не могли себе позволить. И они и так бы умирали, если бы им не помогали родственники или им не приходилось работать. У меня мама тоже получает там около 4 тысяч гривен, и она, ей приходится работать, чтобы выжить. Их и так, это был геноцидом пенсионеров. А теперь вообще говорят, что вы, вы скоро умрете, если не будет помощи. Так знаете, что самое интересное? Что эти же пенсионеры, которые живут как бомжи, которым не хватает денег, чтобы купить себе лекарства от каких-то болезней, они еще и оправдывают все время правительство, любое правительство, будь то Зеленский, там, Ющенко или Порошенко, все равно, типа, говорят, ну, жизнь такая, ну, вот так вот, мы, мы живем, мы так привыкли, ну, а что, ну, ну нам хватает, ну, а смотри, как другие живут, блин, как другие живут, посмотри, как другие живут, да, посмотри, как другие страны живут, как другие пенсионеры в Евросоюзе живут, как они путешествуют, как китайцы путешествуют, как другие пенсионеры из других стран путешествуют, вот так вот живут. А вы живете в дерьме, еще и оправдываете. Знаете, типа, сиди в дерьме и не чирикай. А все потому, что пенсионеры смотрят телевизор наш любимый, а там идет просто охрененная пропаганда, что это нормально, все хорошо, мы стремимся в светлое будущее, мы идем в Европу, шаг за шагом, экономика растет, пенсия растет, зарплаты растут. Когда пенсия, блядь, увеличивается на каких-то гребаных 50 гривен, они делают целый сюжет по телевизору. Смотрите, пенсии растут. Мы увеличили пенсии на 52 гривны 46 копеек. Смотрите, это вообще супер. И пенсионеры сидят и говорят, ой, классно, смотри, Вася, смотри. Вот у меня пенсия уже увеличилась. Следующая пенсия у меня будет 3486 гривен. И я уже смогу себе позволить купить капли для носа на 2 гривны дороже себе. Но это пиздец, это полный пиздец. Как можно такое оправдывать? Как можно ну, с, с этим мириться? А хотя, ну а что, как мириться? А что, пенсионеры сейчас выйдут на митинг, поднимут таблички с этими с надписями «Мы не хотим умирать». Ну всегда такое было. Они к такому привыкли. Потому что их к такому приучили. Они не знают, как это жить лучше. К чему я это все говорю? О каком продолжении войны можете тереть, если Украина даже не может обеспечить своих собственных пенсионеров? И просто им говорят, что вы можете умереть, если западные партнеры нам не помогут. Если мы не набомжуем, достаточно денег вам на пенсии. Это же пиздец полный вообще происходит. А попробовали бы они хоть месяц прожить на ту пенсию, которую получают наши бабушки и дедушки. Хоть, сука, один месяц попробовали бы прожить. Ни хрена бы они не прожили, они бы сдохли просто за один месяц, потому что они привыкли жировать всю жизнь. Как узнать, если на вас есть какие-то справы, там ТЦК подало, или еще Я запитав юриста, що він порекомендував включити увідомлення в дії і майже всі сповіщення про любі судові провадження приходять в дію. Це раз. Друге, я би рекомендував заключити договір з адвокатом. Що це допоможе, він зможе регулярно перевіряти, чи є на вас якісь відкриті справи це раз. І, друге, коли у вас будуть якісь неприємності з будь-якими органами, так як у вас заключений договір з адвокатом, він, ви зможете набагато ефективніше з цими органами якби, вирішувати всі питання. Адвокат повинен бути. Рекомендую, але дію перевіряйте регулярно. Це реально допоможе. Якщо будуть на вас якісь справи, то ви ще зможете там якісь проводити маніпуляції, щось там вирішувати. Якщо вже справа буде завершена, то ви розумієте, що буде набагато тяжче щось вирішити. От ви уявіть, обмежили консульство, так? Ну то тобто, есть, точніше, не обмежили, позакривали консульство. Все, то тобто, і закордонні паспорти взагалі не може отримати чоловік призовного віку, так припустимо. І наша влада, наша влада, ну президент там підписав цей закон. Правильно ж проголосувала влада, підписав президент закон. Ну, як можна говорити, що наша влада сама найкраща, наш президент саме найкращий? Ну це я не знаю, яким потрібно бути. Ну це ладно вже. А тепер уявіть. Росія сказала, що ми приймаємо українців, які за кордоном, то тобто, які не можуть отримати паспорт, все, ми приймаємо їх в нашу країну. Рев сміється з непродуманих ходів нашої влади. А наша влада, як завжди, не продумує ходи, а тільки заганяє народ. І це не іпсо, це реальна правда. Трішки голову включати потрібно. Коментуйте, як ви вважаєте, підписуйтесь на канал. І знаєте, чого не розумію нашої влади. Ну, не хоче людина повертатись. Ну, якщо б хотіла людина повертатися за кордон, ну, вона повернулася, але не в такі умови, розумієте. Я не про війну, тобто, не в такі умови по законам, розумієте. Тобто, ну не хоче людина повертатися сюди із за дурних законів, які понапридумала наша влада як Північній Кореї. І влада наша бере силою, тепер повертає. Ну це ж правда, ну я не знаю чесно. Це ж правда, я кажу, я ж не придумую нічого. Реальна правда. Тобто, якщо будуть дедалі дурнуватіші ще закони придумувати, ну хто сюди, скажіть, будь ласка, хто сюди захоче отак повертатись? Це коли вже цієї влади не буде, розумієте, коли люди побачать, що тут дійсно є якась воля, вільний народ, свобода, тоді так, да, тоді люди по-іншому будуть все зрозуміти. А поки так, я сумніваюся, що хтось буде нашу владу. поважать и ей только изнаважают и все. Как вы думаете, в целом? Комментуйте, на канал. А знаете, какая самая опасная в Украине область прямо сейчас? Это Хмельницкая, это Ровненская, это Волынская, это Львовская, это Ивано-Франковская. А знаете почему? Потому что оттуда больше всего людей сейчас находится в Польше. В Польше проводили опрос. С каких областей украинцы приехали в Польшу? Ну, Днепропетровская, понятно, но понимаете, да, в чем прикол? Больше всего людей приехало с Западной Украины. Это же какой-то пиздец. Ни с Запорожской, ни с Херсонской, ни с Харьковской, самых опасных прифронтовых, где просто люди гибнут каждый день. А западных, там же, там же опаснее всего. Там полторы ракеты прилетело, и все туда переехали. Знаете же еще в чем прикол? Что очень много этих людей, которые приехали в Польшу, они оставили свои комфортные квартиры, там, в своих городах, издают их и получают доход и оттуда, и оттуда. И потом еще там, сидя в Польше, получая два вида дохода, рассказывают с диванов, как нужно воевать, сколько людей нужно мобилизировать, сколько нужно отбить территории, сколько должно погибнуть украинцев, чтобы отбить за них. Не все, конечно, но очень много таких людей. И согласитесь, это очень странно выглядит. Очень.